Зараз перенесемося до Ізраїлю, професор політичних наук університету Бар Ілан Зеїв Ханін. Зараз з нами на зв'язку. Добрий вечір, пане Зеїв, Вітаємо вас. Добрий, Добрий вечір. Вітаю ваш... вас і ваших глядачів. Дякуємо, що доєдналися. Ну, звичайно, ми з увагою зараз дуже стежимо за тим, що відбувається в Конгресі США. Тому що серед допомоги Україні озброєнням і певної фінансової допомоги, звичайно, має вирішуватися питання допомоги Ізраїлю. А що скажімо, кажуть в ізраїльському політикумі? Чого очікують? От і можливо, ви що можете сказати можливо, є якісь сподівання, що все-таки сьогодні ця допомога буде проголосована. Если вы не заперечиваете, я продолжу российскую. На самом деле, то, что мы знаем на сегодняшний момент, Белый дом, по сути, принял требования республиканской партии о том, чтобы проводить помощь каждому из союзников Израиля, Украине, простите, союзников Соединенных Штатов, Израилю, Украине и Тайваню пакеты помощи отдельно. И, в общем, по большому счету этот процесс идет. Если мы говорим о помощи Израилю, то 18 миллиардов долларов обещано. И тот факт, что это, скорее всего, пройдет, причем пройдет двухпартийным голосованием, говорит то обстоятельство, что уже помимо этого пакета помощи, который нужно проводить через Конгресс, Белый дом и Госдеп выделяют Израилю миллиард долларов для приобретения боеприпасов. Немедленно, это несмотря на то, что Соединенные Штаты, скажем так, крайне нервно реагируют на перспективы полномасштабного прямого конфликта между Израилем и Ираном, поскольку они понимают, что от, этого, от этой войны, новой войны, они не смогут стоять в стороне ну, благодаря пониманиям, которые есть между Иерусалимом и Вашингтоном договоренностям и так далее и тому подобное статусу. Америки как ближайшего союзника Израиля и Израиля как ближайшего партнера США здесь, на Ближнем Востоке. Так что надо полагать, что это голосование пройдет. Ну а если прецедент такого рода был создан, то, соответственно, нет никаких причин считать, так, по крайней мере, полагают наши международные политические комментаторы, что нет никаких причин считать, что и остальные пакеты помощи Украине, Тайваню, выделение средств на создание южной стены на границе с Мексикой и так далее, что они будут отвернуты. Так что, скорее всего, все, что обещано, все партнеры США получат. Ну і стосовно ось вчорашнього удару Ізраїлю по військовому об'єкту в Ірані неподалік від аеропорта із Фахан, є заява від європейських політиків, ось, голова президент Євроради Шаль Мішель. Він сказав, що сподівається, що ця атака стане останньою в нещодавній ескалації між країнами. А що думають в Ізраїлі? От і в політику ізраїльському. Стосовно скажем так, что будут подальше ответы Израилю на эскалацию, иранскую эскалацию. Если Иран не ответит ничем, или ничем таким, что следовало бы принимать во внимание, то на этом, видимо, история закончена. Вы может быть даже уже и в этой студии мы говорили с вашими коллегами о том, что на самом деле ответом на требования США и европейцев э, не эскалировать ситуацию, то есть не разворачивать полномасштабную военную кампанию э, против Ирана, непосредственно против Ирана, не иранских прокси, э, Хизбалла, Хамас с ними. Уже идут, как мы знаем, военные действия. Полномасштабная война в секторе Газы и позиционная война на севере против южно-ливанской Хизбаллы. Э -э, идут военные действия на э, Вауде и Самаре, то есть на западном берегу реки Ордан. Израиль так или иначе участвует в действиях против э, хуситов. Еще один прокси Ирана э, в, э, север, в северном Йемене. Э -э, и вот, э, собственно говоря... Делается все возможное, чтобы не не, не появился новый фронт на северо-востоке против Сирии, которая напичкана иранскими войсками, иранскими прокси всякого рода шиитскими и не только милициями, которые подкармливают, поддерживают, вооружают, снабжают и ориентируют э, Тегеран также. Там есть, кстати, и э, э, и, так сказать, подразделение управления внешних операций иранского корпуса стражи исламской революции. Ну так вот, то, что касается прямого столкновения с Ираном, если следовать просьбам, предложениям и из Вашингтона, и от официального Брюсселя, и от европейских столиц, то у Израиля было три опции. Проигнорировать эти просьбы и ударить полностью мощно Сильно, чтобы неповадно было. И многие у нас в Израиле здесь говорили о том, что сейчас есть редкий шанс, когда можно просто взорвать в прямом и в переносном смысле иранскую ядерную программу. То есть ударить по тем объектам, один из которых, кстати, вот и находится на Танзе. То есть там, где здесь находится основной пакет инцентрифуг, производящим обогащающий уран до оружейного уровня. Сейчас, по сути дела, эта дорога именно 95% пройдена. То есть, иными словами, это только вопрос политического решения. Получит ли иранская армия ядерные боеголовки или нет для своих ракет? Они их опробовали, как вы знаете, ночь на 14 апреля для, так сказать, ядерных бомб и так далее и тому подобное. Так что это, это одна версия. Против такой, такого подхода, таких действий американцы решительно возражают. Вторая опция была не реагировать никак, то есть ответить на требования наших союзников и так сказать, взять эту картинку победы, исходить из того, что 99% эффективность которые показали израильские ПВО и ПВО союзников, Соединенных Штатов, Великобритании и Иордании и Саудовской Аравии. Кто-то там еще присоединился, судя по всему. Так вот, это уже достаточная картинка победы, как считают американцы, и на этом Израиль мог бы и остановиться. Ну и третья опция – это сделать нечто такое, вполне декларативное и достаточно мощное, чтобы показать эффект присутствия и так сказать, произнести то, что несколько раз произнес президент Байден по-английски «даунт». Даже и не вздумайте. Но только сделать это на иврите. Да? И это, собственно говоря, и это, собственно говоря, и получилось. По большому счету, на самом деле удар был нанесен, как вы, наверное, видели в международных, и зарубежных СМИ, по системе ПВО который прикрывает этот вот завод по обогащению урана. И это показывает, что в случае, если в Иерусалиме будет принято политическое решение, и в Тель-Авиве, там, где находится Министерство обороны и Генштаб, то, скажем, проблемой нанести такой вот удар по ядерной программе Ирана, и не только ядерной, проблемы не будет. Ну и это некоторые сигналы и в сторону Москвы. Потому что, э, э, так сказать, э, э, эти производства э, и э, аэродромы военные там, и, так сказать, ракетные базы, они прикрыты российскими ПВО С-300. Э, в общем-то, в Израиле давно говорили о том, что в случае необходимости, если возникнет такая необходимость, ни российские С-300, ни С-400, которые находятся в Сирии, препятствием не станут. Э, в Москве, видимо, понимают, что для Их оружий експорта може бути большая проблема, поэтому они не орієнтирують своїх союзников, включаючи Іран на ескалацію. Ну вот примерно такой розклад сейчас. Видимо, вот этой вот третьей опції Ізраїль вирішив пока і ограничиться. Пане Заїв, дуже дякую за коментар. Що долучились до нашого ефіру? Зайф Ханін, професор політичних наук університету Барилан, був з нами на зв'язку.